не буйствовать, не быть наперекор, не ведать о содеянном украдкой, не слушать ни раздор, ни наговор, не верить в усложненные загадки, дышать, дышать всей кожей вопреки и делать то, что глупо, но неспешно. Смотреть, как в окна бьются мотыльки, похожие на странников нездешних. Они скользят на свет и на тепло в своих седых белесых балахонах. Их миг прозрения в тонкое стекло смотрется, словно в лики на иконах. И я за ними устремляюсь в путь, вплетаясь в шепот крыльев бестелесных. Дышать, дышать, не пробуя вернуть тот мир, что стал невыносимо тесным. О, милые, я с вами заодно. Ладони все теплее и прозрачней, и небо, как раскрытое окно, звезда упала. Значит, на удачу.